Рабочая ТЦК с полицией. Вы передаете документы третьим лицам? Вы данные? Вы вы данные людей передаете? Вы не воинского службовцы? Вы не воинского служб предъявите свои документы? Ми військово -службово. Я громадянин України, так. Децем... требую. Децем... Я громадянин України. Не требую не не вас документи в статусі людина. Я не фізична особа. Ваші документи, децем... Да, я в статусі людина. Децем... Ваші документи. Децем... Женевська конвенція це міжнародна. Міжнародна. Украина не может ее не соблюдать. Так, так. Ваши документы. Так, ну, Перед тем, как я предъявлю свои документы, вы должны предъявить свои. Давайте. Мы же у вас документы не спрашиваем. Что? А какая рать? Я имею право, я гражданин. Вы право? Я гражданин вы всей право державы. Относить... Вы кто? Препятствия... Полицейский. Значок, давайте документы ваши. Ваша, ваше удостоверение. Э, значит ТЦК. Там, если вы ТЦК, откуда, с какого ТЦК? Да. Я громко разговариваю, так чтобы Давай была вы видеофиксация. Вы я не буду заспокаиваться, вы... я Ван нормальный. Добро. Повернитесь, пожалуйста, чтобы я вас снял. Так вы не а, маете, ты меня ну и что? И что? Ну? Я тоже ну давай, ударь меня. Ты уже в меня да? Ну давай еще раз. А Хочешь меня арестовать? Отойдите от меня, ну. будь пожалуйста. Ну, ну давай. Не, провоку... не, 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 Чему вы провокуете? Это вы только, Чему вы... Вы... вы, только что прикололись к какому-то молодому человеку. Мы не я хочу, я Мы не хочу знать, какие у вас права. Что вы еще хотите знать? Еще раз говорю, я хочу знать, какие у вас права. Того, вы, вы не вейсковая организация. Вы не организация, вы не военная, и вы никто. Понимаю, да, вы раз, во-вторых, во во-вторых, вы, вы даже если вы военная, а вы не военные, вы, не подождите, вы не имеете права брать э, и останавливать гражданских. Вы военная, Вы не имеете права не останавливать предъявлять что-либо гражданским. Да. И у меня есть для этого документы. Пожалуйста. Какие документы есть у вас? Какими законодательными чинами актами вы выкористовываетесь? Ознакомьте меня. Вы это должны. Не, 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 не. Бумаги. Какие у вас бумаги? Предъявите ну, какие-то бумаги. Ну и что? Вейсковый, вейсковый стан, он должен водиться на 30 дней, а он уже 2 года. Я защищаю первое себя, а во-вторых, я защищаю вас, подождите, от ваших и моих противоправных действий. А потому что вы просто останавливаете людей, которые вообще ничего не сделали. Вы это не имеете права. Поняли? Вейсковый объект я не снимаю. Вы частная организация. Эй, а, эй, эй, э, э, ребята, а документы? Эй, дорогой, а документы? Документы, документы, смотри. Не, не, номер, жетон, номер, давай. А дальше? Ну и что? Как ты бандит, дорогой мой, а где твои документы? Полицейский. Не, я так не вижу. Я так не вижу. Дорогой, что ты, цикашники? Засрали уроды. Вас будут убивать. Вы уроды. Поняли? Вы уроды. Уроды вы. Понимаете? Уроды. Вы людей на войну, на убой. Вы, на убой. вы уроды вонючие. Вот вам уроды ТСК.